Сегодня рецепт вагонного блюда. Будет специально для Олега Обломова. Чтобы посмотрел, как мы делаем рецепт. Да. Так, здесь у нас 8 яиц, немножко молока. Все вот так вот вилочкой. Соль, 4 сосиски. Всё. Обжариваем сосиски. С омаром, лобстером. Нарезаем вот такими штуками. Такими штуками. Вот такими. Толстые. Да пофиг, как бы. Еще пополам надо. Еще меньше, что ли? Еще, да, тоньше. Нахера? Тоньше. И чё они потом на зубочек даже не будут попадать? Должны прозорить. Блять. Блин. Ну, короче, тут надо забыстреночку делать. Я не умею, как Олег так вот ноготь подставляет и... Я так без пальцев нахуй останусь. Олег, тебе привет. Смотрим твои ролики, честно. Облизываемся тут на севере. Ну, приходится питаться вот так. Терпим до цивилизации. Там можно сходить в какой-нибудь гастроном, купить готовое. Потому что готовить я... Ну, я... Нет, супы я, кстати, умею готовить. Охуительные. Знаешь, Ну, какие? сюда понятно, омлет бы с ветчиной бы покрошить, с овощами. Болгарский перец, там помидорчики, еще всякое там, зелень. Я, если суп делаю, я луку нахерачу, нажарю полную сковородку с морковкой. С кетчупом, не с томатной пастой. И это... Жарим на каком масле? Жарим на сливочном масле, потому что растительное кончилось. Сначала немножко сейчас обжарим сосиски. Супы, да, конечно, я потом сам балдею с них. Плитку мы поменяли. Старая плитка у нас была. Берешься, сначала выдираешь, помешаешь, потом опять вставляешь. И чем я сейчас буду, если мы ее сюда подложили? А еще одна у нас была где-то. Да нет ее здесь, тут одна поварешка. Буду переменная штука делать. Не, у нас две было. Ну, короче, вот так вот это все обжаривается. Сейчас мы, наверное, на паузу. Так вот все. Когда жил один, я научился готовить. Я приехал в Тазовский, на север, ребята. И там не умел вообще готовить, когда в Тазовский в 15 году приехал. Вот видосы, которые были на Мане. Мужикам сразу сказал, мужики, говорю, готовить буду я. Потому что мне нужно научиться, я холостой. 2 года я был холостой после этого. И вот научили они меня готовить. Супики, всякую хуйню. Картошку научился жарить. Я даже картошку не умел жарить. Как раз на видосах спрашивали. Да, бытовуху нашу. Ну, бытовуха, да, сидим. Там у нас Вегас стоит. Готовится к монтажу видос. Димка у нас на загрузку. Все, я на загрузку. На загрузку полетел. Число у нас 7. Димка на загрузку. Все, я один, что ли, остаюсь? Один буду кушать. Ну ты загрузишься, приходи, хоть похаваешь. Не, ну я загружусь, да, приду на омлет, и ты просто готовишь. Хорошо. Кстати, у нас дал ёбу Скарлетт, так что зря я его рекламировал. Он стал отключаться, но не знаю, моих рук, в принципе, слушается. Мужики говорят, он стал отключаться несколько раз. Не отдюжил он сколько, 2 дня? Не, нормально, все. Ну пока. Что-то он утром моросил. Может луку? А, нельзя вам, блядь, лук? Косипорю. Всем доброго утра. Кирилл завелся. Серега, привет. Привет, привет. Кирилл, привет. Дима. Слив бензина идет. Дима вернулся с дальника. Сдалека это с толчка? Кирилл на фоне колес. О, давай такую заставочку сделаем опять, Кирилл, чтобы ты у меня светился на канале. С колесами. Хоп, скриншотик. Не, вот так, чтобы вас двоих. Что они там делают, скажут, блядь, надо посмотреть. Шутим. Так, ребята, будем выявлять сегодня прорыв у нас. Патрубка с турбины, подачи воздуха. Идет вниз. Будем искать где. Что, поднимать кабину будем? Нагреем маленько его. Потому что теряется мощность, во-первых, подачи воздуха. И во-вторых, можем турбину кончить. Ну, пусть погреется, ага. Ну, я слышу, он уже шипит.
колеса нормальные, а чуть-чуть скорее. Там уже и так говорят, вы что, говорит, каждый день колеса бортуете? Уже пиздец. Сколько у нас Как единиц? будто на- 17 единиц как будто техники. на шиномонтажке работали. 17 единиц техники. Даже не каждый день, а в день по 2, блядь. И тот же колесо. Да. Коля, выключи нахуй этот... Выключил. А О, то хули мы перебортировали. А ты что, скажешь, хули Ну хуйню сегодня какую-то что-то не собираете? спустило нихуя. Да, Юра? а? Скажет, хуйню какую-то собираете? Вот. Ну так Сними- что, если сними она вот такая эту. есть, а что она так? Охуенно. Тут всё. спереди у кого-то стоит нахуй такая, и ничего, да, Серый? И у меня Благо, тоже- что, У меня тоже такой. ну, что скорость, Это сука, новое. больше 30 хуй разгонишься, блядь. Новая мода, блядь. Какой 30 там, блядь, вчера кое-как на снег разбили, ебаный. 20. Но... Да, наверное. Залезу. Вот да, сейчас я посмотрю, залезу. Ага. Там пощупаю. Освобождаем трубу. Будем смотреть кольцо. Здесь вот стоит колечко. По-моему, это цветы, Николай. Каждый цвет свой это. Одна типа, Да, это, да, один, вторая на наверное, тепло, хуй его знает что, а второй не знаю. надо как-то. Сейчас будем смотреть, хуй делать. Попробовать подмотать, чтобы она, блядь, выше стояла. Ты подмотал много, да? Нет, один круг. Не, надо, давай тогда побольше попробуем. Сейчас посмотрим. Может, блядь, герметик тут, наверное, от температуры. Она так-то не греется же, холодная. В общем, это у нас выход с турбины. Нагнетание воздуха. Она не горячая, вот машина сколько уже прогревалась, около часа. То есть тут температура, ну, не особо, может быть, так слегка теплая. Какое приняли решение? Фумка не помогла, Хачатур пробовал фумкой. Сейчас берем бензин, все здесь обезжириваем. Прям обезжириваем. Потом в канавку герметиком ставим резинку. В канавку герметиком ставим резинку. Также здесь все обезжириваем. Как поставили резинки, снова герметиком сверху. Ставим в одном положении. Мертво закручиваем вот на этот хомут. Здесь тоже тут не надо. Просто протрем. И прикручиваем вот эти уголочки. 2 штуки на 2 болтах вот сюда крепятся. И я думаю, будет все замечательно. Попробуем. Потому что так мы турбину можем кончить. Колесики вот такого плана, блядь. Хуй пойми. Заводские еще. И одно вот такое. Их тоже обезжирим, чтобы у нас все приклеилось. Пробуем. Так бы красный сейчас герметик сюда. Red. Вот этот. Уксусный. У нас, по-моему, белый только. Пошли за бензином. Будем пробовать. Болячка на Уралах это, кстати, уже не первый раз сталкиваемся с этим. Герметика дохуя уйдет. Сейчас будет как у Анушки. Подсохнуть сейчас маленько дадим, чтобы резинки было это повыше.
А потом Николай, вот. у нас получилось безобразно. Сейчас я вот тут, наверное, еще протру. Все стали. Маленько нужно подождать. Зашла туго. Резинки все равно приподнялись с канавок. Герметиком помазали на микрончик. Заебись. Проверим. Курили 15 минут. К нам подошел Серега. Привет передать. С замерзшим борщом. Борщом, да. Реально борщ? Реально борщ. Можно аж понюхать, да. Проверяем. Должно работать. Не будет работать, наругаем. Все. Показывать? И еще одна причина, ребята. Вот отсюда дым идет. Ослабший болт. Сейчас будем протягивать коллектор. Вот здесь вот. Здесь-то все уже не идет. Вот здесь вот маленько еще дым идет. Тут нормально, тут получилось. Сейчас тут еще протянем. Подтянули. Все должно быть идеально. С фильтров, сука, болячка заебала это. Все. Все. Там ухачатура льдом оторвала трубку. Пока сделали заглушку, заглушили, закажем шланг и переделаем. Льду накопилось, короче, льду. Сейчас отгоняем Урал Сереги Просолова. Мужикам подгоняться. Ну и все, в принципе, с турбиной воздух устранили, откуда сосало. Не сосало, а выдавливало с подачи воздуха. Плюс подтянули турбину и заглушили тормоза, потому что шипели сильно. И все. А, еще топливные трубки. С двух трубок капала солярка. Вниз, когда залезли, смотрим, коробка в чем-то. Ну, испугались, думаем, блядь, ЗФ-ка. Не может быть такого, что там масло с нее побежало. Хлоп на палец. Нет, солярка, блядь, ну жидкая. Все, короче, полезли наверх, смотрю, как бы вентилятором раздувает. Трубки все протер. С последней, с шестого, получается, и с третьего капала солярка. С шестого, думаю, ну, все равно подтянуты. Меняли же форсунки, либо подтянули. Думаю, маленько назад дам и вперед. То есть, чтобы трубка там, допустим, на свое место встала. Назад только чуть-чуть хлоп. Струя пошла не в бок, а ровно с трубки врыла. Весь, короче, солярки. Ну, подтянули. Все нормально, сухо, ничего не капает. Замечательно. Пойдем кофе пить. Качайся. Две машины еще заправлю и все. Не вырвался, нет. Сейчас, подожди, отгоню. Специально для пацанов с Зелки. Специально для пацанов с Зелки. Всем огромный привет с Зелки. Концовка. Особенно. Всем без особенностей. Рома Камазила. Он сидит еще, нет? Там? В Зелке. Игорь. Пиздец, Игорь, блядь, умер, короче, недавно. А, Игорь написано, что ли? Да. Нихуя так пальнулся. Да подогнал мне. Все, всем спасибо за просмотр. Это Кирилл на фоне УАЗа. Рома Камазила. А я с мертвого, бля, памбура. Это вот у них помпы в таком ящички переезжают. Все, утонула во льду.
Там, кстати, просили снять работу водовозов. Я ж снимал Поподробнее. летом. А поподробнее? Поподробнее, да, как зимой. Ну ты скажи как, двумя словами, хуёво или хорошо? Относительно. Потеплело, можно шапку снять. Ты ее доставать собираешься? Да, тебе и УАЗик надо, чтобы ты ее отвез каркас варить. Да ну нахуй. Да, че Пиздец, я думал, чай пойду пить. Хохол сказал. Пиздец. Какой именно-то, блядь? Санки Ладно, грузите хуй. усилить Сейчас я выгоню. и ролики. Все, всем пока-пока. Виталий, опять к тебе еду. Скейт